Всем привет, с вами Гидон, и сегодня будем играть в Knife Hit. У меня пончиковый нож, ну, а сейчас погнали. Нормально. Ломаем. Отлично. Давайте. Пока немножко босс-файт. Все, победил. Босс побежден. Так. На 6-м уровне продул. Давайте откроем кейсик. Накопим в этой серии, думаю, 500 яблочек. Если накопим, откроем тогда 250. Босс-файт. Этап. She told me come on over cause she got a friend. So I hopped off in the Benz and told her drop a pin. I just put them in my soda. I'm about to black out like my rover. Homie got some up in a cold cup. We just do the most, we get no. Смотрите, он сдулся. Что это такое? We pull up on the lot in a Bentley coupe. I'm sipping on some with some orange juice. We just do the most, we get no. Собрать. Один ножик остался. Так. Босс. Босс побежден. Так, что делал? Ножичек, все нормально. Томатоп. Так. Так. Я умер. Так. Сейчас я... Давайте лучше откроем за 250. Посмотрим, что выпадет. Нормально. За 500 надо копить. Я думаю, накоплю. Ну-ка, откройте. Кидаем. Ножички. Да, мне должно быть слышно нормально. У нас микрофончик. Снова свет от машин. Где-то спрятан твой шифр. В новой гонке напав на след. Твой я зря поспешил. Полоса сжженных шин. За тебя все решил. Встречный свет заставив слететь на обочину. Мир мой все оставив навсегда. Срываясь с небеса. Стальным дождем пронзая все тело там, где душа. Мой крик был неземной. И тело, что в руках, начинает таять быстро, словно на глазах. Так. Босс. Я тебя нашел, наш адреналин. Я тебя нашел, но не проиграл. Знаю, это наш с тобой финал. Закипала кровь, и исход один. Предпочла любви адреналин. Вот 8. Дороги в стенах, долгий визг. У меня вроде... Помню. Мой номер первый, я помню, она из демона крови. Со мной победным все гонком соперник покинул гонку. Да, Теперь без трудности взгляд, мы телами слились. Она окутана шармом Майами Бич. Там у баре звезда среди лиц. И она со мной покидает асфальт. Ее тянет азарт и каприз. Улетаю в омут с головой. Она садится в затюненный купер. Я упускаюсь, видя ее. В погоне за этой супер срываясь. За навесу, вязаясь, правда, я жадно влюблен.
Так, побежден. Босс. Побежден. Я тебя нашел, но не проиграл. Знаю, это наш с тобой финал. Закипала кровь, и исход один. Предпочла любви адреналин. Я тебя Так, 8-й левел. но не проиграл. Знаю, это наш с тобой финал. Закипала кровь, 2 ножика осталось. исход один. Предпочла любви 1, все. адреналин. Победа за нами. Было близко. Сейчас был бы проигрыш. Ну, главное сейчас. Попасть в ножичек. Так. 3-й уровень. Так. Давайте сейчас. Босс файт. Так. Все. 6-й левел. А давайте последние 3 раза. И все. Будем заканчивать. Apple Pew. Нормальный босс. Я уже побеждал. Так. Так. Все, Apple Pew побежден. Яблочко. Ладно. Кто нам попался легендарный босс? Это я побеждал. Так. Последний раз же мы играем, да? Вроде. Еще последний раз играем. Играем еще. Я не помню уже. Ну, сейчас 28 минут. Ладно, 28 минут. Босс файт. Побежден босс. Лимон. Все, отлично. Нет, ну ладно. Ой. Так, все. Вот все мои ножи. Ну, давайте заканчивать. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну, до следующей встречи, ребятушки. Всем пока.